Господи, за какие грехи, такие страдания бедному мальчику. Господи, Господи, помоги ему, Господи, помоги. Ольга Ивановна, я опустил Мише кровь. Это снимет головную боль. Ненадолго. Более ужасного несчастья и придумать нельзя. Вы знаете, без этого мальчика жизнь не имеет для меня никакой цены. Да, я знаю это. Я знаю это. Для меня все. Он моя радость, мое счастье, мое богатство. И если, как вы говорите, я перестану быть матерью, если он умрет, то от меня останется только тень. Я этого не переживу. Когда он родился, я хотела отослать его в воспитательный дом. Вы это помните? Ольга Ивановна, мне вас нужно спросить кое о чем. Вы это помните? Боже мой. Боже мой. Разве можно сравнивать? Тогда и теперь. Тогда я была пошла, глупа, ветрена. Но теперь я мать. Понимаете, я мать. И больше ничего знать не хочу. Я мать, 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 мать. Между теперешним и прошлым целая пропасть. Вы молчите, но я все-таки не теряю надежды. Что же вы молчите? Что? Я был бы рад надежде не меньше вас, Оля. Но ее нет. У мальчика бугорчатка мозга. И надо постараться приготовиться к смерти. Николай, вы уверены в том, что не ошибаетесь? Слушайте, такие вопросы.
ни к чему не ведут. Я могу отвечать сколько угодно. Но нам от этого легче не станет. Послушайте, Оля, уделите мне минутку внимания. Мне нужно вас спросить кое о чем. Впрочем, вам не до меня теперь. Хорошо, я потом, после. Миша, голова болит? Да. Мне все снится. И что же тебе снится? Все. Ничего, ничего. Бедный мальчик. На этом свете нельзя прожить без болезней. Миша, ты меня узнаешь? Ты помнишь меня, кто я? Господи, за какие грехи такие страдания бедному мальчику? Ему Мишеньке, Господи, везде сыну, помоги, помоги, везде. Это вам на содержание Миши, как всегда. Я завтра приеду. Оля, во имя вашего горя, которое я разделяю, вот теперь, когда лгать просто преступно, скажите мне, наконец, хоть раз в жизни, скажите мне правду.
Вы уверяли меня, что Миша мой сын. Правда ли это? К чему вы это? Вы были единственной привязанностью моей жизни. Если бы только знали, как... Как больно оскорблялось мое чувство вашей ложью. Ну, а теперь я умоляю вас, скажите мне, наконец, правду. Миша, не мой сын? Я жду. Миша ваш. Даже в эти минуты вы решаетесь лгать. Для вас нет ничего святого. Послушайте, вы поймите меня. Вы были единственной привязанностью моей жизни. Вы порочны, пошлы, но я никого не любил, кроме вас. И вот теперь, когда я старею, это единственное светлое пятно в моей жизни. И зачем вы его хотите затемнить своей ложью? Это к чему? Я вас не понимаю. Вы отлично понимаете. Я вас не понимаю. Ах, боже мой. Это вы лжете, что вы не понимаете. Или забыли? Так я вам напомню. Отеческие права на этого мальчика в равной степени со мной разделяют и Петров, и адвокат Куровский. И они, так же, как и я, выдают вам деньги на воспитание сына. Да-с, мне это отлично известно. Но бог с ней, с прошлой ложью. Прощаю ее вам. Но теперь, когда и вы постарели, и в эти минуты, когда умирает ваш сын, ваша ложь душит меня. Николай, я не лгу. Миша ваш. Мерзкая женщина. Она продолжает так же легко и свободно лгать. И что, даже эти минуты вас не трогают. Вы лжете точно так же, как лгали 9 лет назад в ресторане «Эрмитаж». Она думает, что если она откроет мне истину, то я перестану выдавать ей деньги. Она думает, что если она не будет мне лгать, то я перестану любить этого мальчика, да? Дрянное, мерзкое, поганое существо. Зломанное, исковерканное создание. Я должен презирать вас. Я стыжусь своего чувства. 9 лет вашей лжи стоят у меня поперек горла. Но теперь довольно. Довольно? Довольно меня мучить? Довольно! Что вы делаете? Антихристы! Господи, за что же это такое? Дитя умирает. Господи! Бога побойтесь! Ироды! Ой! Тьфу! Я вышел из себя, совершенно упустил из виду, что вам теперь не до меня. Говорил, черти чего. Я оскорбил вас, Оля. Но я еще раз, я умоляю вас, Оля, скажите мне правду. Теперь вы знаете, что Петров и Куровский для меня никакой тайны. Тем более, вам будет легко сказать правду.
Я больше скажу. У меня... У меня хранится ваше письмо Петрову, где вы называете его отцом Миши. Вот. Миша ваш. Оля, я знаю правду, но я хочу, чтобы вы сказали. Слышите? Николай, я не лгу. Миша ваш. Миша ваш. Миша ваш. Миша ваш. Ваш, ваш! Миша ваш! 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 Ваш!